Личные рукописи, книги о поэте и портреты основоположника коми-литературы. Они, к слову, представлены впервые. Масштабная выставка не поместилась в литературном музее Куратова и перешла в залы Национального. Мы же видим материал, что до 41 помчань Куратов ландрует бушлыш. У нас хранится материал с 19 века. Это большая коллекция, отдельный пласт, новый. Материалы племянника поэта Николая Афанасьевича Куратова. Он родился в Межадаре, жил в Тобольске. Сохранил архивные документы, рукописи, альбомы. На открытии выставки творческое сообщество и родственники Ивана Куратова. Одна из них – Анна Малыхина. Она биографию поэта изучает с 80-х годов. Ведет линию от сестры Антонины. На выставке есть и ее материалы. Мне это было интересно, конечно, связаться с нынешне живущими потомками вот этого рода. Так как вы знаете, что у самого Куратова не осталось потомков прямых, то все через братьев и сестер остались. Ну и вот с некоторыми из них мне удалось связаться, потому что благодаря интернету вот сами откликнулись, когда я уже выложила свои материалы, то откликнулся потомок из Крыма один, потом с Урала тоже были потомки, и даже нашлись потомки из Франции. На коми-языке Куратов зазвучал лишь в 30-е годы прошлого столетия. До этого с его творчеством были знакомы немногие. По словам экспертов, современники воспринимали его как обычного педагога духовного приходского училища. Сегодня становится ясно, роль первого коми-поэта явно недооценивали. Иван Алексеевич является очень звонким, громким и одним из главных имен для Республики Коми, для ее культуры, для языка коми. И подтверждает этот факт то огромное количество событий, которыми будет насыщено все 365 предстоящих дней на территории всей Республики Коми. И в июле месяце мы вместе с творческим сообществом встретим основные мероприятия на родине Ивана Алексеевича в Сысольском районе, где уже сейчас идет активная подготовка к празднику Мена Муза, который пройдет в селе Куратово. Творчество поэта изучали многие исследователи. Но сегодня пришло время заново осмыслить факты биографии и понять историческую роль, говорят гости выставки. Новый взгляд на литератора в новой книге Павла Лимерова «Иван Алексеевич Куратов». Ученый оценивает его творчество, сопоставляя со временем и биографией. Куратова с Академией Велодейственного университета. Мы учили Куратова в школе, но эти факты не совпадают с действительностью. Одно дело стихотворения, а как их исследовали, другое. Творческая и политическая биографии – разные вещи. Произведение надо рассматривать отдельно от политики. Я постарался сделать это. Переводы Куратова тоже следует пересмотреть. И сегодня этим занимается Союз писателей Коми. К празднованию юбилея поэта планируют издать книгу, куда соберут переведенные произведения. Многие стихи, они немножко были переведены под определенные шоры идеологические. И хотели, кстати, он более многообразный поэт, Иван Алексеевич. Вот. Но мне еще кажется, что и качество не всегда всех, не вообще, а некоторых переводов не очень. Мне хотелось бы тоже вложить в это свое дело, свое сердце, свою душу, чтобы перевести с коми языка на русский язык Ивана Алексеевича, тем самым увеличить его круг читателей, его расширить. Сама экспозиция – творение самого автора, писателей, композиторов, художников. Экспонаты – пазлы, которые создают живой образ Ивана Куратова. Например, костюмы артистов, эскизы, бутафория к опере Ивана Куратова. Ее Ия Бобракова поставила на сцене театра оперы и балета в 2009-м. Приходилось быть немножко историком, не только художником. Приходилось, конечно, архивы, доставать старые фотографии, восстанавливать, как говорится, облик какой-то. Там были декорации из старого Сыктывкара. Эта выставка – начало празднования 180-летнего юбилея Ивана Куратова. Всего же запланировано более 200 мероприятий по всей республике. Это книжные выставки, акции, конкурсы чтецов, тематические классные часы в школах, литературные вечера, кинопоказы. Анастасия Тюрина, Дмитрий Ведерников, телеканал Юрган.